Здравствуйте! Сегодня 10 апреля, в Германии выходной. Вчера 9 апреля была Пасха, сегодня выходной. В школе у нас занятий тоже нет. А день сегодня просто прекрасный. Не день, а скорее всего утро еще. Потому что сейчас около 10 часов утра. Погода чудесная, светит солнышко, и мы с мужем поехали в лес. Лес тут совсем недалеко. Куда ни глянь, одни поля и леса. Вот, а сейчас мы едем по деревне, которая называется Мингороды. Это то место, где мы живем. Вот, и по дорогам Мингороды подъезжаем к трассе. Налево это будет город Дудерштадт. Но, кстати, наши деревни Мингороды тоже относятся к городу Дудерштадт. До Дудерштадта 50 минут ходьбы пешком на машине ехать 5 минут, и это всего 3 километра. Вот. А мы пересекаем эту трассу и выезжаем на край деревни, в которой живем. Вот справа аллея. Я не знаю, в каждой деревне есть аллея или нет, но вот в нашей деревне аллея есть. Здесь и деревья высажены, и качели видно, и библиотека здесь есть и в футбол дети могут поиграть, и на качелях покататься на лошадках. В общем, все, что надо. Это мост через речку. Слева флаг Германия. И вот это уже последние дома Мингорода. Мы их проезжаем и оказываемся за деревней. В полях и в лесах. Вот нашему взору открывается такая прелесть. Вдоль этой дороги, впрочем, как и вдоль любой дороги, высажены деревья. Это фруктовые, это и яблоки, и груши очень вкусные. Почему я знаю? Потому что мы сюда часто с собаками, с дочкой ходили. Вот, и за грибами ездили, и всегда здесь пробовали яблоки. Ну, скажу честно, не только, мы, не, не только мы одни, немцы тоже собирали здесь яблоки, потому что очень вкусные и яблоки, и груши. На горизонте видны ветряные электростанции. Здесь поля с рапсом и впереди вот этот лес. Но этот лес небольшой. Может это даже какой-то лесной островок, потому что его запросто можно обойти. Обойти вокруг пешком. Совсем небольшой. А мы подъехали к лесу, с краю на дороге припарковали машину и пошли в лес. Пошли в лес под ногами шуршит прошлогодняя листва. Вот такой пышный, толстый слой, что, честно говоря, даже страшно наступать. Вообще, я в лесу, в любом лесу, хоть вот в таком открытом, хоть в более глухом, вообще боюсь ходить, как это сказать, в легкой обуви. Вот в кроссовках, скажем, в шлепках. Никогда не пойду в шлепках. Резиновые сапоги вот самая оптимальная для меня обувь, чтобы походить по лесу, потому что я боюсь на что-то наступить, чтобы кто-то не укусил. <свят> вот. А здесь вот только шагнула в лес и сразу оказалась в такой красоте. Под ногами зеленый ковер. Зеленый ковер с белыми цветами, с первоцветами. Такая прелесть, скажу честно, вот э, впервые вижу вот целые поляны, целые поляны, э, ну с такими цветами, с любыми цветами. Вот первый раз вижу поляны с цветами в лесу. Вот они кругом сплошным ковром. Вот выбираю место, выбираю место, чтобы не наступить на эту красоту. А когда опускаешь ногу, вы знаете, проваливаешься, наверное, сантиметров на двадцать. Потому что и эта шапка над землей очень высокая. Это зелень, это листва первая. И еще листья прошлогодние, очень тоже толстый слой. Вот смотришь и просто не можешь налюбоваться. А вообще лес, апрельский лес еще темный. Но в плане, что еще не в листве. И вот листики только-только появляются, почки только-только раскрываются. Но не на всех деревьях. Не на всех деревьях. Вот здесь вот сквозь сетку ветвей проглядывается небо. Голубое-голубое. Чистое-чистое. И ясное-ясное небо. Но вот не на всех деревьях почки только раскрываются. Есть и деревья, кустарники, которые уже все в зелени. Вот наглядный тому пример. А я нашла тропинку в этом лесу, и она мне уже знакома. Вот, иду, иду, а слева еще увидела первоцветы желтого цвета. Тоже такая небольшая полянка, вся желтая, красивая, как маленькие солнышки. В общем, в лесу прелесть. В лесу, в принципе, прелесть всегда. В любое время года, в любую погоду. И... Такой компании ты бы здесь не, не гулял и не находился в лесу. В лесу всегда хорошо. Иду я по этой тропинке. Она мне уже знакома, эта тропа, потому что по осени мы очень часто и много ходили сюда за грибами. Сначала мы здесь собирали шубиники, маховики, ну, все их по-разному называют. Мы их мариновали, жарили. Я даже их сушила, их столько много было просто много-много, потом чудом узнали, что здесь еще растут и опята, а опята оказалось еще больше в этом лесу, опята мы просто ведрами, ведрами отсюда носили, мы их тоже и сушили, и жарили, и мариновали, и уже... Так наелись этих грибов и шубеников, и маслят. Казалось, что уже никогда-никогда больше не захочется ни жареных, ни пареных, ни вареных. Но проходит неделя-две, и все по новой. А здесь я еще издалека увидела слева дерево с белым стволом. Думаю, порода дерева какая-то интересная, думаю, не встречала. А подойдя ближе, увидела, что просто кто-то объел кору. Но это не зайцы и это не косули, потому что уж очень высоко, очень высоко по стволу нет коры. И видно, что она вот вся у подножия, вот на земле валяется. Значит, это какой-то короед, какой-то вредитель завелся. Вот прям ствол белый-белый, белый-белый и вот столько коры. И кора не мелкая, а такие хорошие кусочки лежат рядышком. Да вот оно и видно, что ствол весь-весь-весь покусанный. Еще встречаются деревья, где листва еще не опала. Прошлогодние листва еще вот на деревьях видна. А иду я по этой тропе, иду к дереву, вот к этому интересному дереву. Помню еще с осени, что где-то здесь было интересное дерево с таким наростом. Вот скорее всего, что это паразит какой-то. Но сказать, что дерево чахнет, гибнет, нет. Оно такое же, как и рядом растущие деревья в полной силе, да, в полной красоте. А вот зато есть такой кап, такой нарост. Может, это и не паразит, кто его знает. Но вот прям шарообразной формы. Надо же, природа создала. Природа создала такое чудо. И только с одной стороны. И такое впечатление, что кажется, вот подойди сейчас, приподними вот этот нарос чуть-чуть вот э, кверху, как будто бы с крючка снять надо. И он э, отстанет, и он отвалится. Ну, так смотрится красиво. И дерево живое. Значит, в природе так и надо, так и должно быть. А под ногами впереди все те же зеленые ковры. Вот как будто ты оказался в сказке. В сказочной сказке. Вот это не тавтология. Это то, что ты видишь на самом деле. Вот впереди как будто просто молочная река. Очень красиво. Идешь, идешь и любуешься. И наткнулась на сетку. Наткнулась на сетку. Огороженный участок. Вот металлические опоры в земле. И натянута сетка значит, значит, кому-то так надо, а нам туда не надо. И иду назад, разворачиваюсь. По лесу, конечно, ходила молча, птицы так пели, прям просто заливались. И хочется ходить вот по лесу, где тихо, только поют птицы, и ходить так же тихо, тихо слушать любоваться, вот любуешься красотой, этой прелестью. А в голове уже второй год одни и те же мысли. Одни и те же мысли. И как бы красиво кругом не было, как бы прекрасно все это не смотрелось, но хочешь не хочешь, а думаешь только об одном. Я думаю, кто знает, по какой причине мы здесь, хорошо меня понимает. Вышла из леса. И вот передо мной дерево. Без единого листочка. Зато такие красивые цветы распустились. Зелено-желтого цвета. Или желто-зеленого. Не знаю, как правильно выразиться. Но очень красивые. Очень красивые. И вот мы уже возвращаемся домой. Уже показываю дорогу по другую сторону. И самое интересное, что... Сегодня как-то очень мало велосипедистов. Обычно их столько... А, вон вижу, вижу, вижу. Вон справа поехала впереди одна группа и вторая группа. Но очень удивительно. В выходные дни велосипедистов в городе много, а уж за городом полным-полно. И вот мы уже въехали вновь в деревню Мингороды. Здесь вот такие участки. Я не знаю, как они у немцев называются, дачные участки или нет, но здесь они ничего не сажают. Здесь трава, которую они постоянно косят, здесь они отдыхают. Здесь можно увидеть и коров пасущихся, и лошадей очень много здесь. Всем хорошего настроения, доброго здоровья. Пока!